Вечер добрий, четвер, дев'ята година, а значить ми маємо дві години на те, щоб поговорити про Різні речі, які були важливими протягом цього тижня. Тижня, що минув. Ну а живемо ми за графіком від четверга до четверга. З вами Віталій Гайдукевич Олена Словінська це грав слова й не тільки і ми сьогодні поговоримо про цілу низку цікавезних тем. Почнемо ми розмову із Мустафою Джемілєвим. Будемо говорити про конфлікт між меджлісом і владою автономної республіки Крим. Потім поговоримо з Еріком Найманом. Це економіст, який допоможе нам подумати про серйозність чи несерйозність, чи можливо надуманість чи не надуманість банківської кризи на Кіпрі і її вплив на життя в Україні також поговоримо з киянами Олександром Донієм та Юрієм Макаровим. Спробуємо розібратися, чи мають вони якусь визначену думку про вибори, не вибори е київського голови. І закінчуємо ми розмовою про культурну дипломатію. Зустрінемося із Мартіном Полоком, який координував програму Транзит під час ярмарку у цього звідки Україна щойно повернулася і з Олександрою Коваль, яка є президентом форуму видавців, і з Сергієм Жданом, культурним дипломатом. Але почнемо ми із серйозніших тем. І насправді ми розпочнемо з ситуації в Криму, де останнім часом а, така бекграунд передумовка погіршилася взаємини між а, кримськими татарами, яких а, уособлює а, в, власне меджліс. А зазвичай в Криму так повело, що десь відсотків 75 кримських татар, а вони власне і формують там Курултай, і, зрештою, меджліс. Тобто ми говоримо меджліс, і розуміємо, що це 75 відсотків, мінімум можливо, на пан Мустафа Мустафану наші цифри виправить. Але. Соль конфлікту в тому, що з Анатолієм Могильовим взаємини е, не склалися. Причому настільки жорстко не склалися, що вперше за все існування незалежної України почали говорити про загострення і певну ескалацію ситуації на Кримському півострові. Чому це так? Що буде далі? Паностефо, я радий вас бачити в цій студії. Остання новина, яку довелось вичитати, ну Весь конфлікт через жалобні дні, 18 травня. Традиційно кримські татари згадують чорні дні своєї історії. Це ну, фактично виселення з Криму. Завжди цим займався межліс. Це так? так? Тепер кримська влада говорить, що цим буде займатися вона і деякі кримсько-татарські організації, які лояльні до кримської влади. Остання інформація, що нібито знайшли якийсь компроміс. Ви зможете сказати, що це за компроміс? Як він виглядає? Ну, Во-первых, я хотел бы сказать, что такое Меджлис. Это перед распадом Советского Союза мы впервые после установления большевистской диктатуры, ну вот уже была перестройка, мы провели выборы, демократические выборы среди всего нашего населения. И избрали делегатов Национального съезда. И этот Национальный съезд тайным голосованием избрал Меджлис, представительный орган всего народа. Этот меджис имеет право на существование в течение пяти лет. Пола. Через пять лет новые выборы делегатов крутая, ну, как, как в Украине. Естественно, что это нужно нам было для того, чтобы иметь диалог с властью. Потому что от имени народа может говорить только орган, который избирается самим народом. Это исключало возможность, как это было при советской власти, делить крымских татар на правильных и неправильных. Тогда националь... И сейчас, я так понимаю, мы возвращаемся к ситуации, О, когда да? уже есть лояльные и нелояльные. Да, не татары, руда руда. При, при и советской власти вони... все активисты национального движения, которые добивались возвращения на родину, считались антисоветчиками, националистами, одним словом, хорошими людьми. А хорошие люди, немножко прикормленные, и везде говорили, вот это истинные представители крымско-татарского народа, а вот остальные все это отшепенцы. Примерно сейчас тоже, а перед уже распадом, уже в первые годы тоже была такая попытка создавать такие клоновые барионеточные организации, чтобы сказать, вот э, они истинные представители. Вот именно для того, чтобы избежать вот этого, угу. мы и избрали свой представителей. В чем а компромисс, который у вас зараз? Небытовыми, так с что часов... стосовно вот 18 травня за крыма Вот одним из главных требований крымских татар была в том, чтобы власть верховная власть Украины признала вот этот э, свой национальный орган крымских татар. Да, потому что Могилев же заявлял, что Меджлис, да, по сейчас... да. Так вот он здесь лукавит, потому что, mm -hmm. наконец, в 99 году, после многих наших акций и э, шести пикетов, экс-президент Кучма собрал нас у себя в кабинете и сказал, что будем решать вопрос о введении правовой поля Украины Меджлиса крымско-татарского народа. Mm -hmm. Тогда председателем Верховной Рады Крыма был такой реакционный элемент э, Грач, лидер, лидер коммунистов. Он заявлял о том, что никакого признания межлица быть не может, потому что нет такого слова в Конституции. А если сегодня признать межлиц, завтра еще кто-то чего-то захочет. Кучма тогда сказал очень мудрые слова. В Конституции много кое-чего нет, но есть межлиц, избираемый самим народом. И мы должны найти форму. Для диалога с этим представительным органом целого народа. И тогда был э, им подписан указ от 18 мая 1999 -го года. Указ о Совете представителей крымско татарского народа. Это а... той, я, я, буду так периодично вставлять с ваш так. монолог, это самый те, кто сейчас я лояльным и до влады. Не не не, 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 Он, там, там было написано так. Ввиду того, что с крымско татарского народа избираемый Национальным съездом крымских татар в Курултаем, пока не введен правовое поле Украины, создать совет представителей крымско-татарского народа в составе. Дальше шел весь состав Меджлиса. И было принято положение, в соответствии с которым члены совета представителей крымско-татарского народа избираются Национальным съездом и утверждаются президентом. Но неудобство для властей было то, что по многим важным вопросам, в том числе по выборам, рекомендации принимает Курултай. Uh -huh. И когда рекомендации Курултая не совпадают с теми или иными политиками, они, конечно, относятся к нам враждебно. Так получилось на последних выборах. Так, хочется просто разуметь, бо почему это очень важный нюанс? Бо перед тем, как як... Компроміс був досягнутий. Я там, втретє, хочу запитати, так в чому ж суть компромісу. А ви виступили з дуже різкими заявами? Що ви не гарантуєте там, що сам Могильов в цілі, якщо татари обуряться, що там Ні, будуть п'ять там, там колон. Це про такий, ніби вибух Крима. Вибух Криму, так, так, риторика, яка за українську новітню історію нова, вона страшна нова. І тут компроміс. Как он выглядает? Тут, видите ли, в чем дело. После прихода к власти Януковича вот этот совет представителей был переформатирован. Из 33 человек, 33 человек сократили до 19. Из них оставили 8 членов один 11 человек подобрали по своему усмотрению. То есть большинство у них да. это про это, такие это даже не, не татар. Ну-ну-ну. Мы тогда сказали, слушайте, на дворе 21 век вы не можете назначать представителей народа. Если вам эти люди нравятся, назовите его как-то там, круг своих любимых там, крымских татар там, или круг самых умных крымских татар-специалистов, но не совет представителей. И национальный съезд принял решение не участвовать в этом совете. Так вот, теперь они вот эти, никем не избранные люди, никого кроме себя не представляющие. Я еще а дальше не говорю, что они там еще что из себя представляют. Теперь а имеет, оказывается, возможность говорить от имени всего народа. И вот здесь-то как раз э, весь корень э, вот этого противоречия. Так, а все-таки, еще ведь будет в травне, когда будет день Так вот, в травне, когда мы обратились, бежали с царского народа, mm -hmm. в течение 22 лет, всех лет независимости Украины, мы перед 17 травня обращаемся к властям. Говорим, вот давайте создаваем, создаем оргкомитет, где участвуют и представители влады, mm -hmm. правоохранительные органы, чтобы все было, проходило нормально. В этот раз нам сказали, до вас еще кто-то там нам обратился, поэтому мы будем решать в Совете Министров. Ну, Обратилось, оказалось, что вот эти вот клоновые, их не созданы ими организации, от их имени. Хотя мы точно знаем, они не до нас обратились. Они их потом. Когда ты подаешься на митинг, а потом Майдан занятый. Ах, какая жалость. Теперь по поводу, почему с Могилевым так обострились отношения. Ясное дело, что Могилев выполняет только то, что отсюда говорят. Но Могилев еще такая фигура, но ну, я уже не говорю по его участию в разгроме нападений на крымских татар в 2007 году, в ноябре, где безоружных людей стреляли огнестрельным оружием, ранили. Тогда еще было возбуждено против него уголовное дело, но потом закрыли, когда стал свой человек премьер-министром. Так вот, после того этих событий он написал статью, которая называется «Крым на пути Косово», где четко говорит о том, что в истории крымско-татарского народа есть позорная страница, массовая измена. одним словом полностью оправдывает депортацию Сталина. крымских татар. Да. И, он правильно так. говорит, и он говорит, что Сталин поступил мудро, угу. выселив не только там крымских татар, но и этих поволжских немцев, ибо невозможно было оставлять угу. в своем тылу откровенных врагов. У меня, между прочим, есть знакомые россияне, которые на полном серьезе говорят, что Голодомор был необходим Российскому Союзу, потому иначе бы никак бы Союз не выжил без Голодомора. Так вот теперь э, он будет э, 18 мая выходить на трибуну. Действительно, мы не можем гарантировать. Там соберется 30 тысяч человек. Мы не говорим его там, а его будут стрелять или убивать. Нет. То, что там могут бросить яйца там, или помидоры, э, это не, не всех не проконтролирует. А Поэтому... вы можете hmm? это? Ну, Вот Вы можете игнорувати... Ці акції 18 травня, які будуть організовані владою, і створити альтернативні акції, ну власне створ... в інших місцях, створити наприклад. те, що ви робили до останнього часу. І потім, ну і потім, власне, татари, і якщо вірити логіці Могильова, там не тільки татари, а й інші, скажімо, там мешканці Криму, яких було там там депортовано, ну греки, наприклад, люди просто самі оберуть з ким їм бути, або з Могильовим, або з вами. Розумієте? Ми так і будемо делать. На, на окремій території. Ні, на окремій території не буде. Ми предложимо їм на окремій території їм. А mm. якщо вони не погодяться? Бо а. це вже конфлікт. А ви розумієте, хто розрулює зараз конфлікт в Україні? Маркута ну, розрулює, пам'ятаючи Київські ситуації. Вчора ж то пройшло. Вчора сосзаєліргкомітет і туди э, пошли. От нас э, Рифат Чубаров, мы первый заместитель, и второй заместитель Жемзи Ильясов. А от них там вот двое депутатов Верховной Рады, числа этих могилевских татар. Mm -hmm. э, могилевских татар, надо записать новый термин. Ну и чиновники власти приняли решение, что будут проводить митинг в прежнем формате. А конкретизовали с чем на разумеется, будет проводить опять-таки Меджлис. И вот я думаю здесь, не совершили ли мы ошибку? Может быть, все-таки позволить им самим провести этот митинг и посмотреть, что бы было. Мы же это говорили, мы предупреждали, что так невозможно делать, потому что могли быть очень сложности, которые потом вырулить было бы трудно. Mm -hmm. Слава Богу, хватило ума сказать, что пусть все-таки проводит Меджлис. Я вам для сравнения скажу, вот эти Могилевские татары в прошлом году тоже выступили с инициативой, дескать, мы будем проводить митинг. Но когда те власти поняли, что это абсурд, тогда они сказали, после вот митинга, проводимого крымским э, меджлисом, мы будем отдельно проводить, обратились к народу остаться, послушать их. Так вот, если на митинге в целом было где-то около 30 тысяч крымских татар... Остались, мы по головам наши люди подсчитали, 171 человек. Из них где-то, наверное, 20-30 наблюдателей от Меджлиса, представители прессы. В общей сложности, наверное, 78 человек. Так вот, это опора той власти, которая сейчас э, сделает ставку на вот этих людей. Но сейчас они, конечно, хотят э, несколько по-иному. Сейчас, насколько мы получили информацию, они собираются во всех местах проживания крымских татар Ставить своїх сматрящих з числа кримських татар. І всім кримським татарам у кого будуть якісь проблеми, говорить йдіть спочатку к ним, пусть вони дадуть добро. То есть таким способом і искусство... якась така феодальна структура. Я б сказала, коли є такі. От... А як ще можна контролювати? От пан Мустафа серед версії, чому э, почалось таке закручування гайок? Фігур і те, що традиційно э, медліз. Та й, взагалі, кримські татари, а вони. Україноцентричні, вони підтримали незалежність. А, а зараз ви лояльні до опозиції. Ви я маю на увазі, от власне кримські татари. І влада в контексті 2015 року їй дуже небезпечно е, програвати в такому регіоні, як Крим. Бо якщо ескалація напруги йтиме й далі, вони зачищають вас наперед. Враховуючи Всяк те, що вкладок. і бізнес кримських татар це, це дрібний середній бізнес. Це той прошурок, який не залежить від державних субвенцій. Відповідно, ви незалежні від них. вам від них нічого не треба. А ці люди, які сидять на банку, і вони не люблять не люблять малий бізнес і середній бізнес. Вони його знищують. Можливо, в цьому долюблюють. Ну, бізнес. Вот. вони і так знищують. Ані mm -hmm. там дуже виїздів. ці бізнесмени допомагають між нісовіняти, і тоді находять різні там солдатські причини. Там вони знищують ваш бізнес. аби депресія відбувається. Ви були зникровлені, щоб ви не могли самоорганізуватися, самофінансуватися. Ну uh, well, у нас у нас розходині такі ж великі, тому що нас все В большинстве работают на энтузиазме. Вот вы правильно сказали, что все президенты, независимо от того, мы сголосовали за него или нет, мы, собственно говоря, только и за Ющенко голосовали, из всех президентов. Ну и за Кравчука тоже голосовали, но ну, он тогда проиграл. Так вот, э, во всех э, случаях у них было понимание того, что крымские татары как фактор стабильности, фак, как фактор противостоящий вот этому российскому сепаратизму. Потому что мы четко всегда заявляли, что видим будущее Украины только э, к своей родине только в составе Украины. А нынешняя власть, для него это не важно выходит. Для них, вот э, для, скажем, на последней президентской кампании, если мы были с оппозицией, то вот эта самая сепаратистская часть все русскоязычное население... Поскольку лозунги у Януковича... Були проросійські, вони да, були да. потує. Да, да. Пане ну, Мустафа, ще один нюанс, у нас лишилось дві хвилини, і, оскільки навіть менше відказують, одним реченням, дайте мені відповідь, навіть одним словом. А, є люди, яким вигідно казати, що в Криму може бути своя Чечня. Ми їх знаємо, що таке періодично проговорюють тоді, коли це потрібно в Москві. Є люди, які. А, Читко на это проработают. Это пятая колонна в Крыму. Может быть и в Крыму. Своя в этой версия чеченни. Нас больше всего беспокоит позиция властей. Она сводится к тому, что крымские татары все равно нам словом, ничего может, не сделают. Одним словом, не Разумеется, могут. Я хочу сказать, что они очень заблуждаются, когда говорят, что крымские татары нам ничего не сделают. Да, у нас принципы не носили. Этих принципов мы придерживались 50 лет. И если Будут, скажем, крымские татары, как они сейчас хотят раздробить их на части, тогда никто не сможет гарантировать, что произойдет. Все то, что за все эти годы не пролилось, не было крупномасштабных конфликтов, это не мудрая политика руководства Киева, а именно наши принципы ненасилия. Мы во всех случаях старались найти какие-то пути для диалога, для того, чтобы избежать этого. Дальше это никто не сможет гарантировать, если им удастся, а я надеюсь, что не удастся э уничтожить неделю. Ну, я только кажут, разделяет володарюй. Ну, нам всем в Витримке, mm -hmm. вам витримки. Витримке хочеться вірити, що 18 травня в Криму буде мирним. І я дякую за те, що ви знайшли час бути в нашій студії. Принагитно запрошую для подальших розмов щось підказують, щоб будуть підстави. Так, ну а ми зараз відходимо на недовгу паузу. Тільки нагадую, що попереду у нас дуже цікаві розмови. Будемо говорити про банкову кризу на Кіпрі. Будемо говорити про погляд киян на можливість вибрати чи не вибрати мера Києва. І будемо говорити про культурну дипломатію, про просування української культури за кордоном. Залишайтеся з нами. Это фильм «Портрет» музыкального руководителя школы-интернат для глухих детей. Это история о женщине, которая учит глухих детей петь, слышать темп, но петь языком жестов. Это история открытая, это история интимная, так как, к сожалению, ну, так случилось в жизни этого человека, что она живет в подвальном помещении школы, в которой работает. И она этот факт очень скрывает, она не хочет, и это одна из больших проблем. Для меня было важно в этой истории э, наше отношение с ней, потому что э, мы с этой героиней мы стали одним целым, мы стали с этой героиней на одну волну, на одну э, жизненную сторону, жизненную позицию. И мы жили вместе. Мечта, потому что у нее есть невероятная мечта жить в своем доме жить э, иметь свой дом и крышу над головой даже не дом а просто крышу над головой собственную не подвальную не она мечтает об этом несмотря на это она стремится она хочет она и мне кажется будет может, в дальнейшем все и жить и, и иметь и радоваться жизни дальше а у нее есть вы все это увидите в фильме если человек даже визуализирует свои идеи, это значит, что он идет к этой цели. Потому что есть определенная э, картинка, к которой человек стремится. Идея была э, поехать в, экспеди в экспедицию ромскими таборами и найти там Героїв, які б були успішними, в успішними в нашому розумінні, тобто, це люди, які здобули професію, які вийшли з ромських таборів і інтегрувалися в наше суспільство. Власне, я кажу проект, тому що це не тільки фільм в звичному розумінні, це чотири короткі документальні новели. І ромська мрія, і фотовиставка Ромський альбом, які будуть презентовані паралельно. Тобто, це такий більш альтернативний інтерактивний формат, ніж просто фільм. Глядач зможе подивитися фільм, сходити на виставку. Потім після прем'єри з'явиться веб-сторінка, на якій будуть і фотографії, і фільми, і тексти, есеї, публікації про цю ромську тематику, тому що це все дуже. Незвичайна Україна, якої я собі не уявляв, поки туди не поїхав. Там дивує усе, як тільки ти потрапляєш в ромський табір, починаючи від таксистів, які відмовляються туди їхати, і закінчуючи стіною бетонною стіною висотою в 4 чи 5 метрів, яка відділяє ромський табір від села в береговому, тобто це абсолютно е, замкнута відрізана спільнота, е, е, яка ну, більшою мірою неграмотна, які, ну, бідна і ця система. Вона підтримується з покоління в покоління, і якби всім вигідно, що щоб воно так відбувалось. Тобто, і я навіть бачу певну аналогію між ромським табором і сучасною Україною тільки в різних масштабах.